Здравствуйте! В этом видео я хочу вам показать, как организовать видеолекцию через Zoom. Для работы в Zoom вам нужно вначале создать свой аккаунт. Наберете в интернете ZoomAs, появится окно вот такое, страница их. Нажимаете Sign Up, It's Free. Потому что у вас еще нет аккаунта. У меня есть просто, поэтому вышло другое окно. Теперь вот здесь нужно будет набрать вашу почту. Вот amirjanova@gmail.com. Дальше нажимаем Sign Up. И возвращаемся. То есть выйдет сейчас сообщение, что письмо было отправлено на мою почту. Вышло сообщение, что было отправлено письмо на мою почту. Открываем свою почту, находим от Zoom, открываем и Activate аккаунт нажимаем. Здесь выходит поля, которые нужно заполнять. Вот здесь нужно будет написать свое имя, фамилия и придумать паспорт. То есть паспорт должен состоять из 8 элементов. Забиваем имя, фамилия, придумываем паспорт. Паспорт должен состоять, пароль должен состоять из 8 элементов, хотя бы из одной буквы, хотя бы из одной цифры и включает заглавные и строчные буквы. Затем здесь то же самое повторяйте. Можете, в принципе, взять то, что предлагает сам Zoom. Затем нажимаете Continue. Я тут не буду нажимать, потому что у меня есть аккаунт. Затем еще раз, когда в следующий раз уже опять набираете ZoomAs и уже выберите Sign In, то есть чтобы войти. Можно, конечно, сохранить пароли, тогда вы по умолчанию войдете. Но так как если вы не сохраняете, это нужно будет здесь заполнить. Мы вошли, сохранить пароль, ладно. Здесь это мой профиль. Вот здесь можно вставить фотографию. Нажимаете Change, поставите какую-то картинку. Может, свою фотографию маленькую. Чтобы делать видеоконференцию, нужно теперь Host a Meeting. То есть видео он сделаете. Нажмите вот тут. Идет загрузка. Открывается окно. Войти с использованием звука компьютера, конечно. Открываем шире вот этот экран. Теперь давайте познакомимся с функциями, которые нам предлагает Zoom. Первое, то, что вы видите, это выключить звук. Если вы выключите звук, студенты, то есть кто сидит на конференции, они вас не будут слушать. Это удобно, когда вы хотите прослушать доклады студентов, презентации студентов. Выключаете и слушаете других участников. Дальше. Следующее. Остановить видео. Если вы нажмете на остановить видео, значит участники вашей конференции не будут видеть вас. Они будут видеть только ваше имя и фамилию. То есть какое название вы дали аккаунту, то и будут видеть. Следующее это пригласить участников. Сейчас я вернусь к пригласить участников. Потом управлять участниками. Нажимаете на управлять участниками. Здесь с правой стороны появляется окошко. И здесь, если у вас будут все участники, вы будете видеть их фамилии, это аккаунт, то есть название. Дальше, что здесь полезного? Полезного здесь является выключить звук для всех. Когда вы ведете лекцию, все студенты включаются, начинают говорить там, и это все мешает вам. Поэтому нужно будет выключить звук для всех. Можно, конечно, разрешить участникам включать свой звук, но они будут без конца включаться, поэтому лучше выключите. Если нужно будет им
чтобы они говорили, вы будете разрешать отдельно каждому. Затем всегда возвращайтесь к этому, войти в полноэкранный режим, всегда это нужно. И тогда вы будете видеть вот здесь ваши внизу вот эти кнопочки. Когда маленький экран, некоторые вот эти кнопочки не будут видны. Поэтому следующая демонстрация звука. Демонстрация экрана. Если вы нажимаете на демонстрацию экрана, вам предложат, с чем вам работать. Если вы возьмете экран, значит здесь откроется ваш рабочий стол. Если вы возьмете доска сообщений, то вы этот экран будете использовать как доску, то есть можно будет рисовать там и текст писать. Ну, возьмем, давайте экран. Совместный, нажимаем экран, нажимаем на совместное использование. Открывается наш рабочий стол. На рабочем столе вы заранее подготовите, там, поставите свою лекцию. Лекцию открываете. После того, как студенты вошли, поздоровались, переключаетесь на демонстрацию экрана и начинаете уже говорить, то есть вести свою лекцию. Показ слайдов, сначала слайда, и начинаете вести вот свою лекцию. Когда вы хотите перейти уже обратно, то есть где-то перерыв сделать, где-то посмотреть на них, сделать опрос, тогда нужно просто остановить демонстрацию. Это вас возвращает обратно на вас. То есть теперь следующий – это чат. Нажимаем на чат. Это когда у студентов нету микрофона, когда он вас слышит, но он не может разговаривать с вами, он будет писать вот здесь в чате. И еще, когда вы выключите им всем звук, точно так же они будут в этом групповом чате писать. Вы будете открывать и переписываться тоже. Это тоже удобно. Следующая кнопка – это запись. То есть с вас потребует запись вашей видеолекции. Конечно, все это записывать это очень долго, поэтому некоторые моменты вот, нажимаете на паузу, останавливаете, дальше возвращаетесь, там, продолжаете дальше, вот, продолжить. Когда вы заканчиваете, нажмите на вот эту четырехугольник, останавливаете. После того, как вы уже провели свою лекцию, сейчас я вам не сказала, как пригласить студентов, мы вернемся сюда. Значит, мы еще не пригласили студентов. Сейчас у меня тоже нету занятий, поэтому я просто вам продемонстрирую, как это делается. Нажимаете на «Пригласить», появится вот здесь окно. И нужно будет скопировать вот этот URL. Нажимаете на это уже скопировано в буфер. Дальше нужно будет открыть в интернете web.whatsapp.com. То есть ссылку набирать, отправлять им тоже можно. Но когда вы WhatsApp откроете и вставите ссылку, это легче. То есть зайдете в телефоне в свою настройку, найдете тоже, вы нажимаете «Сканировать код», и у вас открывается окно. Ну вот у вас открылся WhatsApp. Нужно найти, кому вы хотите открыть доступ, то есть кого вы хотите пригласить. Вставляете ваше сообщение и просто отправляете. Ставить и отправили. Дальше студенты видят вас. Сейчас я не буду отправлять, но вам нужно будет на эту стрелочку нажать. Дальше вот в этом месте есть, это сейчас я завершила запись просто. Вот здесь есть у вас вид галереи. Если вы нажмете на вид галереи, вы будете видеть всех ваших участников. Ну вот так вы увидите всех, будете работать с ними. Нужно будет, можете нажимать на них и включать им звуки и так далее. И так и далее.
после того, как закончится, сохраняете, где вам нужно. Затем просто открывайте это видео. И можно это видео отправить студентам, чтобы они могли просматривать и уточнять какие-то данные. То есть может прослушать еще раз, чтобы это видео было полезное, не только как доказательство, то, что вы провели занятие, но и чтобы это было полезно студентам, чтобы они в дальнейшем могли еще раз отрабатывать ваш материал учебный. Здесь вот предлагает видео сохранить, то есть можете в Zoom сохранить, можете здесь создать папку заранее, создать папку, видео, урок 26 марта. И в этой папке вы сохраните ваше видео. Все. В дальнейшем можете открывать вот Zoom 0, это и есть ваше видео. Можно переименовать это тоже. Все. Дальше вы будете иметь это видео. Тем самым, что я хочу сказать, тем самым используйте Zoom, проведите качественное занятие. Спасибо за то, что вы меня слушали. До свидания всем.